Сильные люди всегда одиноки. Они ищут своих для отдыха и семьи. Себе сами судьи, себе же пророки. Их дерзкие взгляды достойно легки. Приятная внешность, манера, харизма, горящее сердце, холодный ум. И делай мне до догмы и призмы, на ком дороже и краше костюм. Чаще ошибаются, глубже страдают. С возрастом реже идут на контакт. Больнее падают, выше взлетают. Они в поисках тех, кто с ними